Завожу, он кат-кат-кат-кат-кат-кат-кат, такой звук дает. Это от чего может быть? Все. У нас вот и все. Вот ни раньше, ни позже. Повязали коня. На поводок. Ну все, быстро тут. Вот смотрите, мужики, установили мне шумопоглощающие какие-то подкрылки. Вот тут зазор. И ничего с этим сделать невозможно. Вот. Дальше. Вот какую роль выполняет вот это вот. Вот тут ножом обрезали. Шумопоглощающая подкрылка. Никто не может мне ответить. Но в других машинах, вот Варса, допустим, идет. Вот она, Варса. Вот здесь. И все не шумит. А самое смешное, что в этой подкрылке Варса почему-то внутри, под пластиком.